Всем добрый день. Давно еще сталкивался со скрипом полов, и на ютубе было много видео о том, как люди засверливают саморезы через вот такие листы ДВП, в надежде, что они подтянут нижние половые доски и скрип перестанет. Объясняю. В панельных домах и вообще в советских домах, где были деревянные полы, наверное, встречалось мне три типа полов. То есть первый тип, это у нас идет вот такой ДВП, миллиметров 7-8 толщиной, и вот такие щиты. Щиты лежат на брусе 30 миллиметров. То есть, просверлив вот это ДВП, куда бы вы ни засверлились вот в этот щит, он будет в любом случае скрипеть. Скрипит он непонятно где. Либо вот в стыке самих щитов, либо потому что там доски сами по себе, из которых собран щит, между собой трутся тоже и скрипят. Если же у вас пол идет другого типа, например, у нас лежит лага, как в другой квартире было, 50 миллиметров, скорее всего, 50 на 50 брус там, или 50 на 70, поверх него доска 30-ка, и поверх него также лежит ДВП. Мы ДВП в любом случае снимаем, смотрим, чтобы были нормальные щели, не гуляли между досками, и каждую доску протягиваем отдельно к лаге. В таком случае у нас будет устранен скрип. Но это не стопроцентный вариант, потому что сырость, вдруг вас затопит, доска может сыграть, на улице какая температура, и тоже может дать скрип. А вот с такими полами, у которых щиты, с этим практически не лечится проблема. То есть, что бы вы сверху не клали, там фанеру, ОСБ, как бы вы ни стягивали, оно не поможет. Потому что источник скрипа может быть во многих случаях. Сейчас я вам покажу, из чего состоят сами вот эти щиты. Вот щит, снятый уже с пола. Это его сторона, которая прилегает к бетону. Вот та сторона, которую вы видели. То есть у нас здесь хоть и доски с замочком, они все равно могут каким-то чудесным образом и коварным образом скрипеть. Поэтому, пытаясь устранить скрип, вот где встречаются вот такие полы, мне кажется, это практически нереально. Поэтому основная задача, если вы хотите устранить скрип пола деревянного, нужно поднимать вот эти листы. Лист этот вроде бы 2,5 на 1,5, если не выше, если не на 1,80 м. Да, снимать трудно, но оно того стоит. Попробовать устранить скрип таких панелей, попробуйте, я бы не советовал. То есть мы решили полностью снимать деревянный пол, заливать полусухую стяжку. По поводу полусухой стяжки, это уже отдельная тема. Но что хотел рассказать, то рассказал. Всем удачи в ремонте, успехов, терпения.